с пленными возиться некогда, пленных никого не брать, дали команду расстрелять. Я вообще не понимаю их приказов и их действий, вообще не понимаю. Взяли троих, обнулить. Взяли троих, обнулить. Фамилия, имя, отчество. Дрягин Вячеслав Геннадьевич, 76-го года рождения. Находился на воинской службе в батальоне «Шторм». Какого подразделения? Второй взвод. Ну да, а полка или какой-то у вас там? Я не знаю даже. Не знаешь? Да нам не говорят же. Хорошо. На службу я попал как? Мне пришла повестка. Я с работы приехал, пришла повестка с военкомата. Я на следующий день поехал в райвоенкомат, узнать, что повестка, куда повестка. Там мне сказали, что началась частичная мобилизация, и меня забирают в армию. И что если я не пойду в армию, то значит ко мне будут применены меры уголовного воздействия. То есть тюрьма. Но так как у меня жена, дети, внучка родилась, куда мне пришлось деваться? Пришлось ехать. Когда мы приехали в Донецкую область, нам сказали, что нас продали. А как ты в штурм попал? Не знаю, так вот отправили сразу. Сказали, теперь будете штурмовиками. Потом нам поступила команда на штурм населенного пункта Нью-Йорк. Но до этого там штурм уже долго, видать, был. Уже отправлять было некого. То есть нас отправили, последних 6 человек нас было. Все, когда мы приехали на позиции, пошли наступление, там потом мы только увидели, что там и техника наша много подбитой техники, много убитых людей наших. И как бы до этого мы знали, что более 50 человек уже числилось пропавшими без вести. С нашего подразделения. И все, начали так продвигаться. Потом мы уже узнали, что оказывается там половина населенного пункта больше отбита полком Азов. Поэтому вообще было непонятно, зачем нас туда закинули. Потом, значит, по мере продвижения мы штурмовали огневую точку. После того, как мы взяли эту огневую точку, к нам в плен попало 3 военнослужащих украинской армии. После того, как старший связался с командованием, ему по рации было передано, что с пленными возиться некогда, пленных никого не брать, и дали команду расстрелять, что группа сделала. После того, как выполнили приказ и расстреляли пленных, но после этого мы выдвинулись дальше. Через какое-то время мы попали под плотный минометный огонь и атаку FPV дронов. Наша группа была вся уничтожена. Я остался один, и поэтому не видел никакого другого способа сохранить себе жизнь, как сдаться. Поэтому сдался. А раньше ты слышал приказы, чтобы вот где-то по радиостанции, чтобы пленных не брать, расстреливать, вот такое? Слышал. Это я слышал еще в Нью-Йорке, на Первомайке было. То есть, это я по рации, именно по рации слышал. Я контуженный в подвале лежал. Я тогда, нас отправили верблюдами. Нам надо было
продукты занести и БК на позиции. Я сам лично слышал приказы, когда говорили, по рации говорят, взяли троих, вот, обнулить. Взяли троих, обнулить. Вот. Так же самое они поступают со своими. Если какая-то группа не хочет дальше вперед идти, значит выписывается красная карточка, следом идет другая группа, которая заходит туда, и если эта группа не пошла вперед, их там же обнуляют. Вот. И такое было прям? Да. Как ты думаешь, это правильно? Это вообще все неправильно. Ну, Абсолютно. Представь, что с тобой бы такое случилось. Я думаю, ты бы был бы не рад. Да, конечно, кто же был А бы рад? почему команда не отдала такой вот приказ? Я вообще не понимаю их приказов и их действий, вообще не понимаю исключительно, потому что такие штурмы, как они постоянно говорили, что здесь не проводят мясных штурмов, но за это время подразделение поменялось уже буквально, наверное, личный состав на 3 раза, потому что оно просто гибнет и все. Их бездумно закидывают. По одной и той же дороге там на технике закидывают, сжигают прямо вместе с техникой, ни десант высадиться не успевает, ничего, все сжигается. Но их все равно отправляют и отправляют. Вот. А зато поэтому слыхал по радио, слушал радио, вот командир вот этой 9-й бригады, там полковник какой-то, не знаю фамилию, не помню, он давал интервью этому Гондону, Соловьеву. Вот. И он там рассказывает ему такой, значит, как это, новая тактика он придумал, что вот как Нью-Йорк вот брали вот малыми группами, продавливались там по лощинке. Я думаю, что же он мне рассказал, что эта лощинка вся была уложена трупами. Это какая? Это... Ну, вдоль железной дороги, Я понял. вот тут. Там же все было уложено трупами нашими. Ты говорил за кадром что-то про глаз. Просто скажу, что вы там, наверное, тебя избивали. А Нет, это командир роты. это перед выходом уже? Да. А ты отказывался? Или Да. зачем? Ну просто. Да я сколько раз отказывался. Но как если я раненый, мне надо было операцию Ты делать. был ранен уже был. Да. Страшно ли в плену? Вот стоит ли бороться вот, и умирать за чьи-то амбиции? Абсолютно не стоит, тем более непонятно, какие амбиции, какие цели, вообще непонятные. Кого мы от кого тут освобождаем. Никто из ни от кого освобождаться не хочет. То есть вообще непонятная война. Поэтому я не понимаю наше правительство, зачем вообще все это началось, из-за чего. Кому чего не хватало, земли кому-то не хватало, денег кому-то не хватало, чего не хватало. А пацанам в плен, конечно, страшно сдаваться, но проще сдаться и остаться живым, чем валяться там и тухнуть, потому что тебя еще никто и не вынесет оттуда. То, что рассказывают, что там раненых эвакуируют, что там тела выносят, там раненых при мне вот я точно знаю, что один с сломанной ногой ждал неделю эвакуации, и он помер там от того, что у него сепсис начался. От заражения крови он просто умер. Другой с нашего взвода парень, вот, он отстрелил себе ногу, там дорезал мясо, чтобы перетянуться, чтобы не сдохнуть от этого же самого сепсиса. Потому что ни лекарства, ничего тебе никто не принесет. И никто оттуда не вынесет. Но это вот, слава богу, там второго вынесли потом. Что, ты жалеешь вообще о том, что ты сделал, и вообще, что пошел служить? Что служить пошел, а я не хотел служить. В том-то и дело. Ты жалеешь об этом, что... Естественно. Потому что у меня выбора не было. Я жил спокойно, я работал, у меня была хорошая работа. У меня дома было все хорошо. Теперь у меня нет этой работы. Теперь у меня дома все нехорошо. Как вот мне, зачем он мне надо было? Пойдем, вставай, Слава. Да.